Оставь в уходящем году все мысли, страхи и воспоминания, которые тянут тебя вниз. Поблагодари эти события и этих людей. Они помогли тебе понять, чего ты на самом деле хочешь. Пришло время двигаться дальше и исполнять свои мечты. Ну а завтра первая страница из 365 страниц книги. Напишите ее хорошо. С наступающим вас Новым годом!